Все, погнали. Пистолетка. Идем на... Так, нашего напарника убили. Идем. О, вот где. Сюда. Так, кидаем флешечку. Наконец-то. Никого нет. Ну, наконец-то. Спасибо, скажи. Спасибо. Вот это дай маме, Аннушка, пускай помой. Молодец. Я люблю чистоту. Ты любишь чистоту? Вот ты где. Забрали. Хорошая у меня сестра. Забрали. Кидаем. Пешеход тут по лужам бежит. Эту песню Ребята, поет. если что, я озвучку уже, не знаю, 3-й, 4-й раз делаю. Вот. Ладно, Ну, все, погнали, стол короче. уже сейчас протрешь до дыр. Ну, тут нету. Грязи. Ну, ладно. Держи по башке. Сюда, это второй раунд. Полный микроб. Бам. Специи. Так. Не, напарник уже убила новый. Раз. Не, ну все, заложили бомбу. Ну блин. Идем на. Электровеник. Делаем отвлекающий маневр. Да вроде никого нет, а там какая-то крыса. Хочу разминировать. Ой, нет, ну ладно. Ладно. Разминировал. Мы забрали. Так. Перекупаемся и идем. Все. О, напарник затащил вообще, красавчик. Иди, ну хватит, стол сейчас сломаешь, хватит. Теперь Хватит, идем. Борисов, Флэш. хватит. Видишь, ты шатаешь, стол ломается. Оставь, папа закрепит стол. Давайте. Починит, потом будешь. Так. О, сейчас будет. Он уже сделан как бы. В конце будет прям жестко. Вы там такое увидите. Ну ладно. Не буду спойлерить. Идем. Видео будет прям вообще топовое. Мы забрали. И уже счет 5-0. Что? Говорят на мид. Ну ладно, погнали. Погнали на мид. Легко. Мы и так каждый раунд на миде почти. Ну да. Напарника забрали. Ну ничего. Справимся. Раз килл. 2 килл. Чем, да, ты пока? Так, напарник вышел. Класс. Так, сейчас наложим. Ловушка. А что? Ловушечка, но счет все равно 6-1. Мы поменялись командами, так что берем пестик. Майбах есть холодильник? Я такие прям люблю. Ну я могу в мою машину тоже большой холодильник поставить, там маленький. Ой, пойди, я просто найду. 2 раунда осталось, давай. Погнали. Ставим бомбочку. И идем. Hello. А я тебя не ждал.
теперь сюда. Надеюсь, его напарник отсюда не придет. Он уже через дом пошел. Понятно все. Ну ладно. Смотрим. Наверное, нету. Где он вообще? Ну что, куда я искался, не знаю, куда ты заскочил. Вот ты где. Присел. Понятно. Все, сейчас будет прям жестко. Кидаем туда флешечку. Забираем одного. Кидаем Ничего себе он меня дамажил. Ну, он решил обойти. Ну ладно. Что такое будет, ребятки? Да, вроде никого нету, да, ребят? Теперь бьем хэшечку. Наконец-то. Королевская. Сюда.